тропа земная и судьбы и дорога. Сойдясь друг с другом, завязали разговор, кто ближе к людям и в ком больше прока. И до сих пор не утихает этот спор. Дорога говорит: я шире и надежней, длинней меня не встретишь на пути. Поэт распишет, воспоет художник, в своих творениях лучше не найти. Тропа сказала: да, все это правда, и повернула к людям всю себя. Вот только сколько троп пройти им надо, чтобы найти им мысленно тебя. Премудрый старец, притчу расскажи, своей речью, доброй и смиренной, хоть об одной истории души, в которой есть история вселенной. И молвил отче: жизнь свою читай, сверяй ее по будущему веку, ты только правду о себе познай, тогда проникнешь в тайну человека. А если я не знаю, как мне жить, каким путем идти, какой дорогой? Есть этот путь. Учись врагов любить, и будешь вечность видеть над землей. А как любить, когда в душе вражда, а боль земная так невыносима? Учись чужих путей не осуждать, раз их прощает неземная сила. А сколько было жизней, нам не счесть, и где теперь ушедшие столетия? Все не напрасно, мы с тобою здесь, а время плавно утекает в вечность. Но что осталось в хартиях людских, их книги жизни неизвестны многим. А ты прочти им новые листки и посвяти им памятные строки. Но между нами выросла стена, а предо мной уже иные лица. Зато ты знаешь всех по именам. Роман один, но разные страницы. А если мне их судеб не узнать, а их пути не стали мне уроком, нам, как и им, придется умирать и дать ответ пред вечностью и Богом. Так как мне жить? Мои года идут, перед глазами столько разных целей. Зная об одном, что будет высший суд, а суд земной, увы, не беспределен. Но я чужие судьбы осудил, а сам живу без страха и усердия. Не унывай, сражайся, что есть сил. Бог справедлив, но Он и милосерден. Но почему по миру льется кровь, за что погиб и мучился мой прадед? Бог — это правда, Он же и любовь. И ты живи с любовью и по правде. А если ложь вошла в людскую суть, а с ней зло соседствует исправно, но ты лжецом пред вечностью не будь, узнаешь силу настоящей правды. Но где любовь, когда всем миром правит срам, Содом в почете, а Голгофе тесно? А ты построй иной душевный храм, чтобы туда вселился дух небесный. Так значит, мой уже подходит срок, еще чуть-чуть, и путь мой прекратится. Он только начат, в цвете колосок, когда-нибудь он в хлеб преобразится. Из всех историй жизни бытия я извлекал немудрые уроки. Тебя зовет история своя, и, может, станет притчей для многих. Стояла вечность у земных дверей, и плакал мальчик тихо и смиренно, и тишина историй двух людей пересеклась с историей вселенной. Дорога к смерти как-то незаметна. От этой мысли холодно в груди. Куда ведешь, в беспамятство или вечность? Не обогнуть тебя, не обойти. Дорога к жизни
как тебя приблизить. Ищу тебя, как путник допоздна, здесь, на земле, потом в небесных высях. Познаний много, истина одна. Пересеклись мои дороги где-то, их освещала летняя звезда. Дорога жизни и дорога смерти. Одна с крестом, другая без креста.